Друзья, всем привет! Канал Я Гараж. Ну, наконец-то вы можете сказать, наконец-то спринтер у меня на фоне. Да, этот ролик о машине Mercedes Sprinter, наконец-то. У меня сзади стоит 316. Давайте я покажу под капотом. Да, вы узнаете 2.7 движок, CDI-шку. В общем, хочу в этом ролике поделиться такой проблемкой, которая возникла. Помните, по старым видосам на 2.7 сюда я ставил бошку от 647 мотора, блок 612, башка 647, ну там с доделками и так далее. И после того начала свистеть турбина. Ну как, она у меня начала еще до ремонта, когда он попросил ремонт, и начал идти свист с турбины. Ну тогда был дырявый патрубок, вот этот большой патрубок, вот этот патрубок, он был дырявый, который турбина нагнетает на интеркулер. Тут было там изолентой перемотано. И тоже в какой-то момент, когда эта изолента там, ну, оно ж там с масличком все, с парами масла идет, изолента разлазилась. И сквозь там дырку эту начинал идти такой звук, как будто кто-то визжит. Такое неприятное, как будто шарик сдувается. Вот, воздушный шарик. И как бы, ну, сделали вроде движок, все дела, но этот свист не пропал. Поставили патрубки новые, видите, вот, ну, навье как бы стоит. Ну, все, что надо было. Да, поставили новое, но этот свист не пропал. И я уже начал грешить, что, да, когда башка старая треснула, там же тосол, расход шел, все в тосоле здесь было, все залито было. Я уже подумал, что турбину тосолом залила извне, и она... Ну, там, пока движок делали, она там лежала. Может, как-то промыть ее стоило, там, и так далее. Этого никто не делал. И, может быть, в ней что-то внутри случилось. И вот я... Сегодня, кстати, у меня утечка тосола маленькая была. Я, в конце концов, уже думаю, ну, что такое? Ну, только ж вот поделали. Хотя машина простояла полгода. Полгода вообще на этой машине, ну, ничего не делали. Вот, видите? Вот такая вот машина. Я сегодня решил полезть. Первое, моя утечка тосола. Простейшая. Вот этот хомут просто недозатянули. И опять же, вот это все к одному. Горячая часть мотора, выхлоп, тосол капает. Естественно, на разогретой машине все это горячее, все в салон несет. Плюс этот свист еще. Ну, в общем, такое неприятное. Кажется, как будто, ну я ж вроде мотор сделал, а почему? Что? Ну, почему все происходит не так, как должно быть? Почему? В общем, затянул этот хомут, все, утечки нет. Но я еще до этого обратил внимание, что капает с этой стороны. Вот. Заварили выхлоп, подшаманили, подлечили, все хорошо, там глушак, все это самое подлечили. И вот этот свист. Давайте я сейчас его продемонстрирую вам, да, заведу машину, продемонстрирую, чтобы вы понимали, что это за свист. И в конце дам разгадку, что же это, откуда он исходит. Итак, все с самого начала. Как мы запускаем машину. Так, ну, гирлянда АБС еще стоит, надо будет разобраться. На 2.2 я делал уже, на этой машине еще нет. Надо будет кабель АБС на задние датчики кинуть свежий. Так, заводим. Слышите, завелся, все хорошо, тихонечко. Вроде никакого звука нет. Начинаю давать обороты. Смотрим на тахометр. Пока нормально все. 2000, слышите? Звучок такой появился. 2500. Частота этого звука усилилась. Ну, трешка, слышим, да? Причем это я плавно набирал. Если я набираю быстрее, то есть нагрузку как бы даю. Слышите, какой звук? Сейчас я один подожму чуть-чуть педаль газа и продемонстрирую этот звук, как он вообще из-под капота слышится. Но опять же, это я на холостых газую. Если я буду ехать на ходу, то есть движок будет под нагрузкой, этот звук будет гораздо громче и сильнее. Когда нет напарника, конструкция выглядит примерно вот так. Рулон пленки, то, что было под рукой.
И ограничитель, чтобы педаль в пол совсем не ушла. Короче, бутылка с моющим. Опа, звук этот пошел. У нас 2200. Нет, ну чуть-чуть меньше, чуть-чуть меньше. Вот так вот, да? Все, 2200. Отчетливо слышали этот звук. И, ну, расскажу по порядку. Давай искать, что да как. Первое, что я сделал, ну, пойдемте под капот. Итак, первое, что я сделал, я снял нижний патрубок, который, ну, сам наддув, на котором на котором создается давление. То есть, думаю, ну, может быть, все-таки патрубок новый, но где-то там дырочка или еще что-то недозатянуто. Снял его. Пошел, завел машину, проделал те же самые действия, погазовал. Нет, звук не пропал, только сильнее не стал. Ну, мне так показалось, наверное. Ну, сильнее, наверное, он не стал. Потом я его одел обратно, снял верхний патрубок, который, ну, всос. Думаю, ну, мало ли, может, на всосе, на втягивании такой звук создается. Снял, ничего не поменялось. Пользуясь случаем, проверил осевой люфт вала турбины и радиальный. То есть, да, два типа люфта у вала турбины есть. Осевого люфта вообще ощутимого просто нет. Ну, понятно, что физически он там какой-то в микрометрах присутствует, но физически он не ощущается. То есть, грубо говоря, там с осевым люфтом все четко. Радиальный люфт, ну, минимальный присутствует. То есть, как бы, в принципе, ну, приговора, так сказать, по турбине, по маленькому люфту радиальному делать тоже. Я, насколько знаю, я не спец по турбинам. Я все с позиции обычного автолюбителя рассуждаю, да. Но радиальный люфт допустим, небольшой. Чтобы крыльчатки еще стенки только не задевали. Вот. Проверил патрубки на наличие масла. Ну, давайте для видоса я все-таки нижний патрубок сейчас сниму и покажу его состояние. Потому что, да, когда турбина начинает портиться, у нас кидает масло безбожно на патрубок, ну, в патрубок, в интеркулер. Ну, опять же, расхода масла по двигателю нет, ну, это мои слова, да, вы можете им не верить. Но я сейчас сниму патрубок, и вы увидите его состояние. Вот он вид приемного патрубка под воздух, в который воздух нагнетается, в который, если с турбиной что-то не так, все уходит. Ну, конечно, на самом выходе турбины видно след масличка немного, да, но масличка чуть-чуть присутствие в турбине, опять же, как я знаю по своему опыту, по практике, что, ну, допустимо. Но патрубок вот, он пустой, в нем ничего нет. Его опускаешь, с него ничего не вытекает, не выливается. То есть я подумал, ну, раз она масличка не кушает, не кидает, что ж тогда не так? Так, надо затянуть этот хомут. Думаю, ну ладно. Звук такой, как будто, ну вот, да, я оба патрубка отсоединил, тоже оба воздушных патрубка отсоединил. Завожу машину, газую, звук не пропал. Соответственно, все, дело не в патрубках, то есть в самой, вот, в этой части. Причем на слух так, ну как будто вот где-то вот здесь, вот что-то, думаю, ну может быть вот здесь, где улитка сама собирается, может быть там какая-то щель, зазор, и воздух из самой улитки выходит. Вот. И вот по ходу всех этих дел, пока я занимался, я обратил внимание, что вот почему-то, видите, соединение турбины с выпускным коллектором, один болт вот такой свежий, а там два болта, видите, старые. То есть как будто, не знаю, мне когда движок делал мастер, наверное, он хотел снять движок вместе с коллектором, турбину откинуть, но, наверное, у него не получилось открутить здесь. Потому что один болт он попробовал, наверное, сорвал, хотя, ну, я не знаю, может быть, выкрутил, поставил новый, а те, наверное, не получилось. И он снимал через коллектор, получается. Хотя там ржавенькое такое все. Но, опять же, машина простояла полгода.
Вон, даже эти болты поржавели, которые на крышку я новые ставил, да? Видите, какая ситуация. Ну и в общем, по ходу дела я нашел, в чем проблема, и сейчас вам ее продемонстрирую. Да, видос, как обычно, долгий, но я разжевал все. Ребята, не забывайте ставить лайки, подписываться на канал и писать комментарии. Но по ходу дела еще выяснилось, что хомут вот этой нижнего вот этого патрубка приемного, он тоже оставляет желать лучшего. Хорошо его так затянуть не получается, короче, проскальзывает. Так что сделаешь одно, выплывет другое. Надо еще хомут будет хороший, новый поставить. Итак, запускаю машину и показываю, в чем проблема. Вот он, слышим этот звук. И я иду, показываю, откуда он исходит. Ну что, друзья, я думаю, вы увидели, в чем проблема. Проблема в том, что плохо прилегает или испорчена прокладка между выпускным коллектором и турбиной. На улице уже даже потемнело слегка. В общем, проблема локализована, и она оказывается не в турбине, как я сначала подумал, как многие, наверное, из вас, из нас, из турбодизелистов, в общем, могли бы сначала подумать, что свистит турбина, все, надо везти на ремонт. Первое, конечно, что я сделал, я еще так же само, рука в перчатке, потому что там все горячее, чтобы не обжечься, я попробовал прижимать вот вокруг холодной части, вокруг холодной улитки, да, которая воздух надувает, но ничего не поменялось. И тогда уже я прикинул, вот выпускной коллектор, может быть здесь как-то что-то. И так еще на глаз, опять же, зрение у всех разное, хотя на глаз мне показалось, что как-то зазор, да, хотя оно там все прижато, мне показалось, что как-то зазор как-то вот не внушает доверия, вот, да, не то, что там прям увидел, все, зазор, но вот чувство возникло, что вот какой-то зазор вот на вот этом месте, где вот, да, в сифоне там, не внушает доверия, вот бывает такое. Раз, перчаточкой прижал, там, опа, и звук пропадает. И это не то, чтобы просто звук пропадает. Я когда прижимал перчаткой, прижимаю в том месте, где вот оно, именно из него выходит этот звук, чувствуется поток выхлопного газа. То есть пальцем прижимаешь, чувствуется давление выхлопа, оно давит обратно на палец. В общем, вы поняли. То есть чувствуется, что вот оно, это оно свистит, и от этого в салон дополнительно тянет запах, которого в салоне быть не должно. Вы поняли. Там тосол капал, тянуло, потому что он на выхлоп падает, разогревается, тянет тосол в салон. Там он где-то капает, стекает тоже. Там еще это свистит, выхлоп этот тоже тянет в салон. То есть все создает дискомфорт. Но одна неприятность решена. Вторая, как я сейчас вижу, это не турбина. Турбина поживет, наверное, еще. Тьфу, дай бог, чтобы она еще пожила. А с этой прокладочкой, буду как-то разбираться. Так что сейчас заглушу машину, чуть подостынет выпуск, ВДшечкой забрызгаю на ночь. Уже завтра по-светлому буду искать ключи, которые туда подлезут на те болты, потому что они самые непростые. Тот верхний один попроще, а те задние, да, они такие непростые. Надо там приловчаться, придумывать, как их захватить, и так, чтобы чтобы это было уверенно, чтобы их не слезать, не подпортить. И буду пытаться открутить. Могу испортить, так же, как и каждый из вас. Тогда придется что-то думать, делать. Всегда есть выход из ситуации. То есть турбину делать дороже, чем даже если отвалится головка у болта, и там как-то снять уже этот выпускной коллектор целиком с двигателя, купить прокладку новую и на выпускной коллектор, там подвысверлить что-то, там какую-то резьбу может перенарезать там под более широкие болты. Это все уже отдельная история. Друзья, я надеюсь, мой видос был полезен вам. Видите, свист из турбины,
это еще не значит, что сама турбина свистит. Вот выхлоп такой звук создает. А когда под загрузкой машина на ходу, и ты пытаешься разогнаться там на 3-й, 4-й, 5-й передаче, жмешь газ, выхлопа-то больше под нагрузкой получается. И этот свист, он еще гораздо больше усиливается. И становится вообще, ну, очень дискомфортно. Всем спасибо за просмотр. До новых видосов. Ну, стараюсь что-то снимать, делать. Ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Пока.